Здравствуйте, меня зовут Катя, и сегодня мы с вами рассмотрим вертикальный беспроводной пылесос Philips. Вы тоже не любите пылесосить? Долго, сложно пропылесосить щели или пространство под диваном, да еще длину шнура может не хватить, и что тогда? Придется подключать удлинитель. Как хорошо, что это все в прошлом благодаря беспроводным пылесосам. Легкие компактные помощники в хозяйстве, они сильно облегчают процесс уборки. И сегодня пылесос Philips Speed Pro Aqua 3 в одном продемонстрирует вам эти преимущества. Вертикальный беспроводной пылесос от Philips – это ручная, сухая и влажная уборка в одном корпусе. Что это значит? Смотрите, он одним движением превращается в портативный ручной пылесос, который удобно использовать для уборки в труднодоступных местах и при уходе за салоном автомобиля. А уникальная система сухой и влажной уборки еще лучше устраняет пыль и грязь. Благодаря ей данная модель одновременно пылесосит и делает влажную уборку. Она легко устраняет такие загрязнения, как, например, засохшие следы от ботинок. Во время всего процесса уборки количество поступающей воды находится под контролем, а эти насадки из микрофибры легко стирать вручную или в стиральной машине. Для быстрой очистки устойчивых загрязнений воспользуйтесь режимом AquaBoost. Что это такое? В этом режиме поток подаваемой жидкости увеличивается, что помогает справиться с устойчивыми и застаревшими загрязнениями. Нажмите на педаль, и вы легко соберете всю грязь с любимых твердых напольных покрытий. Все очень просто. Данная модель оснащена емким литий-ионным аккумулятором. Благодаря ему устройство способно непрерывно работать на протяжении 50 минут в автономном режиме. Пылесос от Philips рассчитан на ежедневную уборку, в ходе которой вы сможете быстро очистить свою квартиру. Power Cyclone 7 – это уникальная технология, разработанная специалистами Philips. За счет быстрой циркуляции воздушного потока внутри циклонической камеры технология помогает отделять пыль от воздуха, тем самым обеспечивая высокую мощность всасывания. В комплекте вы также найдете насадку с системой всасывания 180 градусов. Она предназначена для мощного и точного сбора грязи. Теперь вы сможете очистить любые напольные покрытия, даже такие труднодоступные места, как плинтус. Превосходная маневренность – вот еще одно преимущество данной модели. Пылесос способен проникать под низкую мебель под очень острым углом к полу, так как пылесборник расположен наверху корпуса, например, под диван, а встроенная LED-подсветка позволит увидеть незаметную пыль и грязь. Теперь пыль, шерсть и даже волосы не смогут от вас спрятаться. За пылесосом легко ухаживать, фильтр моется, а благодаря уникальному дизайну пылесборника вы сможете очистить его без облака пыли. Все загрязнения с корпуса удаляются с помощью мягкой влажной салфетки. Вертикальный беспроводной пылесос от Philips – это высокотехнологичный прибор, который поможет быстро и легко навести порядок в доме. Хотите уже сегодня избавиться от привычных хлопот? Закажите на eldorado.ru и заберите в магазине через полчаса. На этом все. Я с вами прощаюсь и вместе с Эльдорадо желаю вам больше удачных покупок. Эльдорадо, 25 лет. Людям выгодно.